Ну, вот так выглядит моя самая простая кормушка, сделанная из канализационных штук. Вот эта штука на этих... Монтажная лента копеечная. Принцип простой, я думаю, вам всем понятно. Сюда насыпаю семечки. Вот. Здесь они высыпаются. И по мере того, как птички их съедают, вот, новая порция попадает к ним сюда. Ну, все легко и просто. Вот так.